Я благодарю Тебя за Твое Слово. И я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты преломил Твое Слово среди нас сегодня, чтобы наши глаза открылись, наши жизни изменились, Господь. Я прошу Тебя, помажь сегодня уши, чтобы слышать, и глаза, чтобы увидеть. Господь, я молюсь, чтобы Твое Слово, оно было как молот сегодня, который разбивает всякие твердыни. Я прошу, чтобы Твое Слово исцеляло, благословляло, обличало, научало и делало нас сильными для того, чтобы превознести Твое имя и прославить Тебя среди народов. Благодарю Тебя, Иисус. Ты Царь царей, Ты Господь господствующих, и мы поклоняемся Тебе сегодня на этом месте. Мы обещаем Тебе всю славу. Аминь. Если у вас есть Библии, просто приготовьте их. А вот я несколькими словами, несколько мест Писания покажу, но я хочу продолжить тему о нашем разуме с вами. И мою проповедь я назвал очень просто «Закваска». Закваска. И вы знаете, что в естественном мире, что такое закваска, да? В естественном закваска – это вещество, которое позволяет при определенной температуре изменить структуру теста и дать ему подняться, то есть увеличиться. Так ведь, да? Хозяйки это знают, и мы тоже имеем представление. То есть закваска. Поэтому я хотел бы сегодня говорить о закваске. И продолжая тему о важности нашего разума. Я глубоко уверен, что наш разум является дверью, через которую сверхъестественное приходит в естественный мир. Разум еще можно назвать как предверником, который открывает или позволяет Царству Божьему, которое внутри нас, проявляться снаружи, чтобы другие могли это видеть, приходить в этот мир. Библия говорит, что мы все, которые родились свыше от Духа Святого, и когда мы признали свой грех и попросили у Бога прощения, и сделали Его нашим Спасителем и нашим Господом, Библия говорит, что Дух Святой, третья личность Божества. Послушайте, иногда мы просто принимаем это уже как информацию, потому что это уже, знаете, приелось у нас. Да, потому что в Библию мы читаем то, другое. Послушайте, третья личность Божества, я не знаю, как это тайна, для меня не понятая до сих пор, как третья личность Божества поселилась внутри рожденного свыше верующего, со всеми атрибутами Бога, со всей силой и могуществом Бога. Вы можете представить себе, я не понимаю этого, но Библия говорит, что Бог, Дух Святой, выбрал место внутри нас и сделал нас храмом своего присутствия. Наше тело является местом, где живет третья личность Божества. Духа Святого. Что это за личность, друзья? Я говорю, очень часто мы настолько уже приевшиеся фразы, настолько сленг, приевшийся в нас религиозный, что мы просто принимаем это как информацию. Я хочу, чтобы Бог, Он разбудил наши мозги. Чтобы мы просто понимали и осознали, кто живет внутри нас. Какую милость Бог оказал нам. Вы можете себе представить личность Бога внутри нас. Личность, которая сотворила Вселенную. Представьте себе потенциал этой личности, которая сотворила миры, галактики, которая приложила руку ко всему творению, которая воскресила Иисуса Христа из мертвых, потому что сила воскресения, сила жизни, вообще неимоверная сила поместилась внутри тебя. Нет ограничения тому, что внутри верующего человека. Вау! Господь, я прошу, чтобы Ты дал нам это понимание и откровение. Потому что, друзья,
Эта тема нашего разума очень важна. Вы даже себе представить не можете, насколько наш разум блокирует, он имеет способность блокировать эту личность, которая внутри нас. Вы даже себе представить не можете, какая идет война за твой и мой разум. Почему мы не видим то, чего желает видеть наше сердце? Почему многие верующие разочаровываются, читая Библию и видя, какой Бог всемогущий, и не видя, не переживая Его в своей жизни. И они думают, что-то не так со мной, что-то не так с Богом, что-то не так с миром. Я скажу вам, что-то не так с нашим разумом. Что-то не так с нашим разумом. Просто представьте себе, сила, воскресившая Христа, сила, сотворившая Вселенную, вообще, вау, неограниченное могущество вообще внутри тебя. Знаете, можно продолжать и продолжать перечислять божественные качества Духа Святого, что Он Дух премудрости Бога. Понимаете, не твоя прирожденная мудрость, развитая там или еще что-то, твое IQ. Мудрость Бога внутри тебя, знание самого Бога внутри тебя, любовь самого Бога внутри тебя. Понимаете, естество, Библия говорит, полнота наполняющего все внутри тебя. Вау. И истина заключается в том, что все эти качества, они внутри каждого рожденного свыше сына и дочери. И его страстное желание внутри Бога Духа Святого, чтобы эти качества божества были проявлены в твоей жизни, и через твою жизнь Бог решил прикоснуться к этому миру через тебя. Вау! Как это возможно? Я скажу вам, конечно, религиозные люди скажут, через веру. Но, друзья, мы много говорим о вере, но вера никогда не исключала наш разум. И Библия никогда не исключает наш разум. Мы можем бла-бла-бла-бла много говорить о всяких религиозных вещах. Но вопрос в том, насколько мы в это верим на самом деле. Мы можем говорить о вере, но если мы не видим результаты этой веры, это просто разговоры, друзья. Это просто наши разговоры. Это наше умственное познание Бога. Смотрите, Римлянам 12 глава, 2 стих. Вот что говорит Библия. И я прочитаю в современном переводе. Как у вас написано в синодальном? Можете высветить, да? Смотрите, как в синодальном переводе у нас написано. «Не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная». О, мы знаем наизусть это место Писания. Знаете, как это в современном звучит? Классно, мне нравится. Послушайте. Не приспосабливайтесь к стандартам этого мира. Вау! Оказывается, у всего есть свои стандарты. Сестры, кто из вас знает стандарты идеальной фигуры? Не перепутали, да? Кто-то показывает, вот так. Чем больше, тем лучше. Вот свободные наши сестры. Друзья, мир устанавливает свои стандарты, как ты должен выглядеть. Мир устанавливает стандарты успешного человека. Вы понимаете, вы даже себе представить не можете, что мир имеет силу влиять через разум людей на жизнь людей. И когда люди не достигают стандартов, кто установил эти стандарты? Кто установил эти стандарты? Если ты не вписываешься в стандарты, установленные миром, ты считаешь себя разрушенным неудачником, просто лузером в своей жизни. Вы понимаете? И большинство людей, они несчастны, потому что они не вписываются, они приняли стандарты этого мира.
Кто установил эти стандарты? Вы даже себе представить не можете, что мы живем под диктовку этих стандартов. И смотрите, что говорит Писание. Не приспосабливайтесь к стандартам этого мира. То есть стандарты мира, а есть стандарты Бога. Что значит быть успешным, что значит быть красивым, что значит быть здоровым и так далее, и так далее, и так далее. Вы понимаете, друзья? Есть, оказывается, другие мнения. И Бог хочет, чтобы мы, как верующие, Он говорит: друзья, я умоляю вас, не приспосабливайтесь к стандартам этого мира, но преобразуйтесь, обновляя ваш разум. Вау, оказывается, вся причина в нашем разуме. Изменяйте свой разум, не берите стандарты, возьмите стандарты Бога. Обновите свой разум по стандартам Бога, чтобы узнать вообще волю Его для вас. Благую, или как там написано в моем, добрая, угодная и совершенная. Вау, вы понимаете, да? То есть вопрос даже не в той силе, которая внутри нас. Есть разум, который может блокировать эту силу. Вы понимаете? Вот здесь вот сидят творцы истории. Люди, способные воскрешать мертвых, открывать глаза слепым, открывать небеса и закрывать небеса. Здесь сидят чудотворцы с великой силой воскресения и чудотворения. Здесь сидят смелые мужчины и женщины, помазанные невероятно Духом Святым. Вау! Это то, как Бог смотрит на тебя. Так ведь или нет? Но в какую ложь поверили мы? Почему это не действует в нас и через нас? У меня только один ответ. Мы просто поверили в чью-то ложь. Мы примерили на себя стандарты не Бога. Вы понимаете, друзья? Бог желает, чтобы наш разум был наполнен Божьими стандартами Царства. И эти стандарты дает нам Слово Божье. Бог хочет, чтобы мы были наполнены Его Словом, друзья. Бог хочет, чтобы мы были наполнены Его истиной. Бог знает, сколько детей Божьих наполнены неограниченной властью и силой небес, дарами сверхъестественного. Мы просто ходячие кладези Царства Божьего. Но мы можем быть скованы в разуме страхами, комплексами неполноценностями, ранами из прошлого и целый багаж вообще всего того внутри нас, что просто держит двери нашего разума закрытыми, чтобы Царству Божьему, которое внутри нас, вырваться изнутри наружу. Вы понимаете? Я думаю, что вы согласитесь со мной, если вы читали Библию, что разум влияет на наши взаимоотношения с Царством. Разум влияет на наши взаимоотношения с Царством. Давайте перейдем к закваске. Хорошо? Я уже дал определенное определение. Что такое закваска? В естественном это вещество, которое позволяет при определенной температуре изменить структуру теста и дать ему подняться или увеличиться. Так ведь? Иисус неоднократно говорил о закваске. Давайте мы прочитаем, мы возьмем эти места Писания. Матфея 13 глава. Матфея 13 глава. И я прочитаю 33 стих. Иную притчу сказал Иисус им. Царство небесное подобно закваске,
которую женщина, взявши, положила в 3 меры муки, пока не вскисло. Все. Иисус говорит о закваске Царства Божьего. Согласитесь, что есть закваска Царства Божьего. То есть это вещество, которое способно повлиять и умножить процессы, которые высвобождают Царство Божье в нашей жизни и через нашу жизнь. Понимаете? Но Иисус не только говорил об этой закваске. Иисус упомянул в другом месте также и о других видах закваски. И я хотел бы, чтобы мы посмотрели на эти закваски. Иисус тоже говорил, и цель моей проповеди, друзья, разобраться, чем мы сегодня заквашены. Что влияет на нас, что препятствует закваске Царству Божьему произвести результат Царства Божьего в нас и через нас. Потому что если Иисус говорил благотворно и положительно о закваске Царства, Он очень негативно говорил о других видах закваски. И я хотел бы рассмотреть сегодня, чтобы мы проанализировали себя, а чем же я сегодня заквашен? Вы со мной? Вы хотите узнать это? 3 человека, остальные, может быть, свободны. Но тем, кому интересно, ладно, буквально понял, парень. Хорошо, друзья. Мне радостно, что мы можем так в свободной обстановке, да? Хорошо. Вовремя, то есть говорит о том, что ты невнимательно меня слушал. Ну ладно. Мог бы чуть подождать, а потом выйти. Хорошо. Давайте мы откроем длинное такое местописание, но я хочу просто, чтобы мы посмотрели в контексте, о чем говорил Иисус. Это Марка 8 глава. Хорошо? То есть мы прочитали о закваске Царства. Вы согласились? Это здорово, это положительно. Аминь. Марка 8 глава, я прочитаю с 13 по 21 стих. «И оставив их, опять вошел в лодку и отправился на ту сторону. При этом ученики его забыли взять хлебов, и кроме одного хлеба не имели с собой в лодке. А он заповедал им, говоря: смотрите, берегитесь закваски фарисейской и закваски иродовой. И рассуждая между собой, говорили: это значит, что хлебов нет у нас». Вау, насколько может быть закрыт наш разум для сверхъестественного. И если вы будете внимательно читать, то Иисус и дальше, и перед этим произвел невероятное чудо умножения хлебов. Это все говорится в контексте сверхъестественного. Вы понимаете, что закваска фарисейская и саддукейская и иродова, она блокирует наш разум к пониманию откровений и высвобождения Царства Божьего сверхъестественно в нашей жизни. Друзья, если сегодня мы не видим сверхъестественное в нашей жизни, я скажу, включая самого себя, где-то мы заквасились не тем, что нужно. У учеников была эта проблема. Иисус говорит: и рассуждая между собой, говорили: это значит, что хлебов нет у нас. Иисус, уразумев, говорит им: что рассуждаете о том, что у вас нет хлебов? Еще ли не понимаете и не разумеете? Еще ли окаменено у вас сердце? Имея глаза не видите, имея уши не слышите, и не помните, когда я 5 хлебов преломил для 5000 человек. Сколько полных коробов набрали вы кусков? Говорят ему: 12. А когда 7 для 4000, сколько корзин набрали вы оставшихся кусков? Сказали: 7. И сказал им: как же вы не понимаете? То есть закрыто. Разум закрыт. Видя чудеса, эти чудеса вообще ничего не произвели, никаких перемен, никаких изменений в их жизни. Почему? Они не понимали. Они смотрели все в естественном мире. Они были заквашены
другими стандартами. Это так может быть похоже на нас с вами. Вы понимаете? И поймите, Иисус говорил это в контексте сверхъестественных чудес и знамений. Иисус говорил: берегитесь закваски фарисейской и закваски иродовой. Иисус говорил, что эти закваски могут негативно влиять на наш разум и блокировать влияние Царства в нашей жизни. Вы понимаете? Поэтому мы уже определили, Иисус назвал 3 вида закваски. И я хотел бы рассмотреть их, дать характеристику каждой из них. Нормально? Чтобы мы могли просто протестировать себя. И я, конечно же, не буду делать акцент на закваске царства. Я думаю, что достаточно, когда мы дадим характеристику другим закваскам. Аминь. Закваска Ирода. Я сейчас буду умничать немножко, но извините за мой... Как даже назвать, не знаю. Умный. Хорошо, послушайте. Закваска Ирода базируется на атеистическом влиянии, где во главу ставится человек, его способности, его разум, его сила, его влияние. Эта закваска может быть выражена в любых сферах общества, в политике, в общественном мнении или убеждении. Другими словами, это закваска этого мира. Это мирская закваска. То, что мы говорили, стандарты этого мира. Стандарты этого мира. Это не значит, друзья, что люди с этой закваской могут отрицать Бога. Они могут верить в Бога. Религиозных людей, вы знаете, сам дьявол религиозный. Но они понимают, что все решает человек. И все зависит от человека, от его способностей, сил и так далее. Убеждение или вера этой закваски звучит так: Бог помогает тем, кто сам себе помогает. У нас в народе это звучит по-другому. Как это звучит? На Бога надейся, а сам не плашай. Друзья, чистой воды закваска Ирода, где в точности ты на самом деле не против Бога, но Бог не играет роль основную в твоей жизни. Ты опираешься на свою силу, на свой расчет, на свой ум, на свои связи, то есть ты опираешься на себя. Понимаете? Несмотря на то, что ты можешь говорить о Боге. Люди в церкви с закваской Иродовой, я их назвал, это христиане-атеисты. Поймите правильно, что я имею в виду. Они говорят, что верят в Бога, но не верят в Его сверхъестественное вмешательство. Они не ищут Бога в проблемах, с которыми сталкиваются. Они больше водимы естественным, что они видят и как они сами оценивают ситуацию. Я приведу один пример, который меня как бы огорчает. И поймите, я сейчас говорю ни в коем случае, услышьте меня, ни в коем случае не с осуждением этих людей. Вы слышите? Я просто разбираю ситуацию. Буквально мы вчера разговаривали с моей женой по поводу того, что очень много иммиграции сегодня происходит из Украины. Люди в поисках лучшей жизни, оправдывая, что здесь делать в Украине, они едут на те места, где лучше им. Я ни в коем случае не осуждаю их. Но я хочу коснуться верующих людей. Я хочу коснуться верующих людей. И я, разговаривая с моей женой, говорю: знаешь, у меня
много сомнений относительно многих людей, которых я знаю, которые уехали на Запад в поисках лучшей жизни, что они поехали по призыву Бога. Скорее всего, они были толкаемы нуждой. Я никогда не поверю, друзья, что люди, толкаемые нуждой, исполняют волю Божью. Извините, вы можете обставиться как угодно, но если тебя толкает заработок, лучшие формы жизни и так далее, поймите, я не против этого, но если мы говорим о верующих, то вот что я скажу верующим. Вы должны точно знать, что это воля Божья для вас. Вы знаете, ребята, я скажу вам, я очень серьезно отношусь к своей жизни. Очень серьезно отношусь к жизни. По одной простой причине. Однажды я получил откровение. Моя жизнь мне ни на капельку не принадлежит. Ни на йоту не принадлежит. Я буквально знаю, что я на 100% куплен кровью Иисуса Христа для Его воли и для Его жизни. Что у Бога есть для каждого верующего судьба и предназначение. Я убежден в этом. И цель, почему Бог нас спас, Он хочет через нас явить свою славу, чтобы мы принесли плод в Его Царство. Не для того, чтобы мы имели машины, дома и так далее, и так далее, и так далее. Суть всего, чтобы Он был прославлен. Если Иисус Господь, то я никак не должен свою жизнь соизмерять с тем, что я хочу, что мне надо, как мне устроить свою жизнь. Вы знаете, извините, я не хочу хвалиться собой, но прежде чем переехать в этот город, поймите, я занимался бизнесом. Хороший бизнес, плохой бизнес, но он приносил доходы, которые обеспечивал нормальное существование моей жизни, моей семье. Поверьте, на тот момент, когда я начал ездить сюда, и церковь начала расти, приблизительно из 100 человек, где-то 15 было работающихся. Это конец 90-х. Город был в полном запустении. Остальные были или на бирже, или просто, пенсионеры. Моя десятина и пожертвования покрывали в большинстве расходы этой церкви, когда я работал в Днепре. И я прекрасно понимал это. Я знал финансовое состояние церкви. Я знал, что моя десятина и мое пожертвование, буквально на них держится служение церкви. Я зарабатывал неплохо. У меня была перспектива приобрести свое жилье через год, через два. То, как развивалась фирма, и то, как я получал доходы в Днепре. И когда Бог вложил в мое сердце в Верхнеднепровск и говорил о том, что тебе нужно оставить все и переехать сюда, друзья, я скажу вам, это был вызов. Сегодня люди едут там, где плохо, там, где хорошо. Я делал выбор между там, где хорошо, ехать там, где плохо. По одной простой причине. Это нелогично. Потому что, я еще раз вам говорю, я очень серьезно отношусь к своей жизни. Я не господин своей жизни. Однажды я посвятил ему и сказал: куда бы ты ни позвал меня, что бы ты ни делал, я сделаю все, что ты потребуешь. Понимаете? Это было серьезно. Это было серьезно для меня. Поэтому, когда я начал говорить моей жене о том, что ты думаешь, чтобы нам переехать в Верхнеднепровск, она говорит: даже не думай об этом. У тебя хорошая работа, у нас есть перспектива, у меня хорошее место, у нас хорошая церковь, все наши друзья здесь. Для меня Верхнеднепровск чужой город. Я говорю: окей, потому что я прекрасно понимал, что если Бог мне говорит, пойдут ли двое вместе,
не согласившись. Я хочу быть благословенным человеком во всем. Поэтому моя жена, она должна быть моим помощником во всем, моим тылом. Поэтому я сказал: Господь, если твоя идея, тогда поработай с ее сердцем. Поймите, я не скоропостижно, я не делал решения. Судьбоносные решения должны быть получены от Бога 100% ответом. Прошло полгода. Это не быстро. Вот нам плохо, вот Бог мне сказал, вот мы поехали, мы так решили. Нет, друзья, это было очень взвешенное. И мы были уверены, Бог нас призывает. И еще раз я скажу вам, мы приехали сюда, и все, что Бог обещал нам, Он сделал. Потому что задолго еще до того, как я попал в ту церковь, от которой я вышел миссионером сюда, я молился, и Бог мне сказал: я не дам тебе дома в этом городе. Я дам тебе дом в другом городе. И Бог исполнил все. К чему я говорю? Когда люди уезжают в поисках лучшей жизни, когда люди едут куда-то, и они не спрашивают Бога, нужно ли им ехать, Бог ли их посылает. И поймите, это не религиозные вещи, это судьбоносное. Я серьезно говорю, я знаю пасторов и служителей, которые просто уехали с Украины. Якобы Бог им сказал. Они сегодня ни в церкви, ни в служении, нигде. Но зато они занимаются работой и восполняют свои нужды. Большинство людей, которые уехали, они даже не в церкви. И у меня вопрос. Я никогда не поверю, друзья, что Бог вас послал туда. Нужда вас послала. Извините, я хочу быть честным. Если вы не дорожите вашей судьбой, если вы не верите, что ваша жизнь и ваша судьба от Господа, что Он имеет планы для вас, можете распоряжаться ей так, как вам благорассудится. Но я скажу вам одну вещь. Когда придет время, вы встретитесь со своим Творцом, вы встретитесь со своим Создателем, и Он покажет вам план вашей жизни, что Он планировал для вас. И вы удивитесь, что вы пропустили. Вы можете быть спасены, вы даже будете спасены, если вы сохраните свою веру, но вы не получите той награды, которую Бог запланировал для вас. Ее получат другие. Но печалька. Вы понимаете? Я убежден, что когда люди идут по вызову или по зову Божьему, там обязательно будет плод. Обязательно они принесут плод в Царство Божие. Иисус будет прославлен. Они будут в теле, они будут служить телу Иисуса, они будут, просто приносить плод. Я приехал сюда. Я скажу вам честно, если бы я не приехал, Джон Арнотт не приезжал бы сюда. Дэн Слейт не приезжал, Тревор бы не приезжал, этого здания бы не было. Извините просто, я хочу быть честным. Многих вещей не было бы. Давайте будем честными. Всегда есть плод, когда Бог вызывает тебя. Вы понимаете, всегда будет плод. Вот о чем я говорю. Если Бог призывает тебя, значит будет плод. Значит будет плод. Просто подумайте над этим. Подумайте над этим. Понимаете? Поэтому я смотрю на людей, которые уезжают, ни в коем случае не осуждая, но что толкает? Послушайте, маразм, извините, я просто свежий случай, выборы президента. Некоторые из моих знакомых голосовали за определенную кандидатуру. И они настолько были вовлечены в политический процесс, они настолько были уверены и молились, что этот человек панацея и выход просто из кризиса страны, что Бог поставил его, и через него придет прорыв. И когда его не выбрали, послушайте, что говорят: мне делать нечего в этой стране, этой страны нет будущего. И они уезжают за границу. Верующие.
Ура, патриоты! Вы понимаете, патриотизм, он не в том, что ты выехал в Польшу, в Мексику, в Канаду, и ты патриот, и ты ратуешь. А патриотизм в том, что ты проходишь все вехи этой страны, коррумпированной, нищей, все тяготы и лишения, ходатайствуя и веря в пророческие слова об этой стране. Вот что такое патриотизм. Если вы, ура, патриоты. Вы понимаете? Вопрос не в том, что придет Мессия, там, этот президент, тот президент, мы выберем ту партию, и у нас будет лучше. Друзья, остыньте! Я не против того, что Бог может менять людей, но вопрос вообще не в людях, которых мы избираем, а в людях, которые молятся и стоят за эту страну. Это христиане, это верующие. Так было всегда в истории. Так было всегда в истории. Вы понимаете, друзья, меня? Я хочу, чтобы вы просто поняли, это все, то, о чем я говорю, не что иное, это закваска Ирода. Это мирская, движимая тем, что я вижу, то, что я чувствую, политически, рационализаторски, как угодно просто. И ты делаешь выводы, потом Бога себя в оправдании, Бог мне сказал, и поехал, и потерялся там. Не в церкви, непонятно, как твоя жизнь, связи с телом нету, и так далее, и тому подобное. Ни в коем случае, друзья, еще раз я вам скажу, ни в коем случае я не говорю, что это осуждение. Я не хочу осуждать, я обличаю закваску Иродову. Иисус это делал. Иисус это делал. Он говорит, берегите закваски Иродовой, потому что она блокирует способности Бога дать вам все необходимое там, где Он вас призвал. Бог даст все необходимое. Трудно? Трудно. Коррумпировано? Коррумпировано. Работы нету? Нету. Но Бог не изменился. Бог Илии, который сказал, я буду кормить тебя в засуху, Он по-прежнему твой Бог. Ты понимаешь, что ты и я, мы можем блокировать сверхъестественные чудеса и знамения Божьего обеспечения там, где Бог тебя призвал. Но это же естественно. Тут сверхъестественного нету ничего. Поехать в Польшу и зарабатывать. А вот сверхъестественно, когда здесь тяжело, и у тебя ты сводишь концы с концами, ты молишься всемогущему Богу, ты служишь Ему, и Бог благословляет и обеспечивает тебя. И ты воздаешь славу Ему, на каждом служении говоришь, Бог дал мне 100 гривен. Кто-то в Польше подумает, 100 гривен. Знаете, меня немножко унижает, когда люди оттуда, наши братья и сестры, они говорят, что вы еще делаете там в этой Украине? Бегите оттуда. Честно просто. Хочется возложить руки на них. Друзья, вы слышите меня? Это не что иное, поймите, я не нападаю на людей. Рассуждайте просто. Это закваска Ирода. Если Бог призвал тебя поехать, Он не против того, чтобы мы жили хорошо. Вообще не против, поймите. Вопрос не в том, как ты живешь. Вопрос, по какой воле ты живешь. По своей или по Его. Ребята, вы не принадлежите себе. Вы просто не принадлежите. Ваша жизнь не принадлежит вам. Поймите это. Вы куплены дорогой кровью Христа. Живем ли? Для Господа живем. Умираем ли? Для Господа умираем. Живем или умираем? Всегда Его. Так ведь или нет? Все Писание говорит, что, друзья, закваска Иродова. Со мной вы?
Давайте дальше. Закваска фарисейская. Если иродова закваска – это закваска этого мира, стандартов этого мира, то закваска фарисейская, понятно же, имеет под собой религиозную систему верований. Так ведь? Религиозную систему верований. Я не знаю, что опаснее. Наверное, и то, и другое опасно. В зависимости от того, чем ты заквашен. Вы понимаете, чем ты заквашен. Вот. И закваска фарисейская представляет собой религиозную систему. Она признает Бога в теории, но не на практике и личных переживаниях. Для этой закваски очень важно слово, но не переживание Бога. Но не переживание Бога. Фарисеи, они имеют Бога в форме, но без силы. Форма может быть правильная. Форма может быть идеальная. Богословие может быть супер. Говорить могут правильно, проповедовать правильно, учить правильно. Но проявление силы Божьей отсутствует. Фарисеи всегда дадут ответ, почему Бог может действовать так или так. И почему Он не может действовать так или так. У них на все есть ответ, кроме решения проблемы. Услышьте. Они знают все, почему это происходит, почему не происходит, но решить проблему они не могут. По одной простой причине – силы нет. У них на все есть религиозные ответы. Почему с тобой произошло то, а почему у тебя произошло вот это. Но нет решения. Мало определить диагноз, друзья. Кто понимает? Мало. У нас сегодня большинство людей могут определить диагноз. Но вылечить мало кто может. Абсурд. Что толку от врача, который правильно поставит тебе диагноз, но не может исцелить тебя? Диагноз тоже важен, я согласен. Но когда ты получаешь диагноз, ты хочешь получить и решение вопроса. Так ведь? Так вот, фарисеи очень правильно могут ставить диагноз. Что с тобой не так, что так, и все. А что делать? Извини, брат, молись Богу. Вау! Что за... И выглядит очень духовно. Или поставь свечку, или сделай то, или сделай это, или сделай то. Но реальности никаких перемен в жизни. Вы понимаете? Сегодня многие в церкви удовлетворяются фарисейской закваской. То есть религиозным объяснением того или другого. И что плохо и губительно, под влиянием фарисейской закваски многие христиане находят объяснение физическим болезням. Они даже соглашаются, это потому что вот это произошло, а потому что вот это произошло, а потому что вот это произошло. Ты болеешь, потому что у тебя вот эти проблемы. У тебя диагноз такой, потому что у тебя вот это. Окей. А что дальше? Они дают объяснение физическим болезням, но в их объяснении нет силы Божией исцелить болезнь. Знаете, такие христиане похожи на учеников Христа. Помните этот случай, Евангелие Иоанна, 9 глава? Они начали просто очень теологически, хотели зарисоваться перед Иисусом. Я прочитаю эту историю с 1 по 3 стих. «И, проходя, увидел человека, слепого от рождения. Ученики его спросили у Иисуса: Рави, кто согрешил, он или родители его, что родился слепым?» В чем причина? Давай выясним, Иисус, в чем причина?
И у них уже как бы или один ответ, или другой ответ. Вы знаете, мне нравится Иисус. Он не стал с ними вообще разговаривать на эту тему. Он не стал выяснять. У него было решение проблемы. Что для нас важно, друзья? Определить проблему или решить ее? Я за решение. Я за силу Божью. Вы понимаете? Я не против того, чтобы мы там что-то выясняли, консультировали. Нормально, все на своем месте. Но если это и все, то извините, мне нужен Иисус, который воскрешает мертвых сегодня. Где Он у вас? Который изгоняет бесов, который исцеляет больных. Где Он у вас? Вы имеете силу это сделать? Вы понимаете? Иисус не стал обсуждать с ними эту проблему. Он дал решение этой проблемы. Помните, да? Он пришел и исцелил его. Он пришел и исцелил его. Поэтому, друзья, что делал Иисус? Иисус разоблачал закваску фарисеев и Ирода. Обе эти закваски базируются на страхе перед человеческим мнением и мнением окружающих. Что обо мне скажут? Что обо мне подумают? Если эти вещи вас преследуют, значит, скорее всего, какая-то из этих двух заквасок присутствует в нашей жизни. Потому что, когда мы заквашены Царством Божьим, для нас не важно мнение людей, мнение этого мира. Нам очень важно мнение Его. Что Он думает по этому поводу. Так ведь или нет? Что Он скажет по этому поводу? У нас удивительный город, у нас маленький город. И это своеобразная специфика и страх мнения людей, что подумают о тебе люди, очень сильный. Ты ходишь в церковь? А какую ты церковь ходишь? В ту церковь. Все. Не ходи в эту церковь, ты даже не знаешь, что там и как там. И все, и все ополчились. Они ни разу не были здесь. Они не слышали слова, которое проповедуется. Но страх присутствует перед чем-то неизвестным. Вы понимаете? И все ополчается. И некоторые люди говорят, я бы ходил к вам в церковь. Я точно знаю некоторых людей, которые мне открыто говорили, я бы ходил в вашу церковь. Но моя должность и мое положение не позволяет мне ходить в вашу церковь. Вы знаете, что должности приходят и уходят, а жизнь человеческая остается вечной. Друзья, закваска Ирода и фарисейская препятствуют обновлению нашего разума. Эти закваски блокируют Царство Божье. И та сила, которая внутри нас, она остается внутри нас нереализованной. Вы понимаете? Нереализованной. Мышление Царства утверждает, что все возможно в любое время нашему Богу. Для Него нет ничего невозможного. Нет никаких ограничений. Для Него и еще для кого? Для того, кто верит в Него. Нет никаких ограничений. Вы можете представить? Это слова Иисуса. Все возможно Богу. Это первое утверждение. И с этим мы вообще не спорим. Все Богу возможно. Конечно, Богу все. Аллилуйя. Аминюшки на это все. Но дальше Иисус говорит. И все так же возможно тому, кто верит в этого Бога. Иисус сам снял ограничения с нас. Он говорит, ребята, вы не ограничены во власти, в силе, божественной во власти и силе,
так же, как сам Бог. И тут наши шторы падают. Подожди, ну я же человек. И вот это меня убивает. Ну ты же человек. Ну мы же люди. Не, ребята, я не отрицаю, что мы Homo sapiens, но мы люди другой пробы. Бог избрал нас, вот эти глиняные сосуды, и решил поместить себя в нас. Поэтому мы не просто люди, мы сверхъестественные люди, мы люди Божьего предназначения. Вы понимаете? Это Он, это не мы не себе присваиваем славу, мы ни в коем случае не превозносимся, но мы не можем умалять Бога, который решил жить в нас и ходить с нами. Но мы не можем умолить Его. Он говорит, я вселюсь в них, буду ходить с ними, в них, буду их Богом, они будут моим народом. Все, что вы будете говорить на основании моего слова, верить в это, я буду это делать. Это не мои слова, это Его слова. Вы понимаете, все, что вы будете делать, о чем вы будете молиться, что вы будете просить Отца во имя Мое, я все это буду делать. Ну, кому отведена такая роль? Только сыновьям и дочерям Божьим. Мы ни в коем случае не сбрасываем со счетом свою человечность и свое несовершенство, но мы смотрим на Его совершенство. И мы говорим, Господь, ну это Ты сказал, поэтому это не я исцеляю, это Ты исцеляешь через меня. Это не мои способности. Вы понимаете, что мир, когда перед тобой человек со сломанной рукой или лежит мертвый на смертном одре, ты подходишь и говоришь, какой диагноз? И тебе говорят диагноз, ты думаешь, Господи, ну это же невозможно исцелить. Это говорит твое мышление. Божье мышление говорит, вау, какая возможность для Божьей славы. Господь, и ты возлагаешь руки, потому что ты понимаешь, твоя роль в этом – возложить руки. Его роль – воскресить его из мертвых. Вы понимаете? Это не твоя ответственность исцелять, это его ответственность исцелять. Вы понимаете? Наша ответственность просто позволить мышлению царства снять всякое ограничение с нашего разума и позволить Царству Божьему проявиться через нас в этом мире. Вы со мной? Богу все возможно. А вам? У нас сразу такое: верую, Господи, помоги моему неверию. Ну, хоть с чего-то надо начать. Друзья, я понимаю, что мы в процессе. И поймите, стандарты этого мира хотят сформировать другую личность в нас. Вы понимаете? Но мы отрекаемся от стандартов мира. Мы принимаем стандарты Божьего Царства. Встанем на наши ножки. Аллилуйя!